Что-то я не знаю. Значит, при розжиге у вас шибер. Шибер поворачивается к стенке. Он открыт. Здесь ручки нету, не предусмотрено шибером. Вы когда отделку будете делать, покупается любая дверная ручка или оконная и сюда ставится. Она сейчас там ограничитель, если вы увидите, вот там щелкает, смотрите. Да, да. Вот это. То есть, когда зажигаешь, открываешь. Да, открываем мы всегда к стенке. Ну, понятно. Стенки открыты. Так, вот так открыто, Да, стенки открыты. а вот так закрыто. Да. Она на 90 градусов? Да, на 90 градусов. Вы откроете? Надеюсь. Вот, Ну, посмотри, надеюсь. вот сейчас я открыл. Вот. Видите, Да? щелчок, да. Потом, вот эти два регулировочных, видите, вот барашка, их надо ставить в вертикальное положение при розжиге. Вот. Один в одну сторону открывается, второй в вторую. Да, и их надо обязательно, если вы посмотрите, дожимать. Вот он не до конца, надо вжать он под пружиной и открыть. Все. Так, еще раз. Правый против часовой стрелки, Ну, у нас еще Здесь- подожди, а Смотрите. левый по часовой. Да, здесь вы их по-другому не поставите, потому что они дальше не крутятся. Вот это уже вот вы когда разжигаете, значит, вы Открыли. открыли, там открыли, здесь открыли. Так. Это мы- Газетка. подожди, что мы сейчас открыли? Это мы открыли вот эту Вот этот вот подсос воздуха извне. Он сейчас который на работает. фирменных ножках. Да. Вот он, смотри, как зашуршал. Вот это вот разжигаете вы только в таком положении. Дверца. Первую протопку вы, естественно, протопили в таком положении. У вас вот эта ручка служит как открывать подсос воздуха, так и открывать дверцы. Видите, здесь пятачок, здесь у вас кнопочка. Вот оно что. Открывать, подбрасывать, сравняли давление тихонечко, потом дальше открыли. Если вы резко не резко? откроете, Ага. будет поддымление сюда, вовнутрь. Подбросили, не надо много бросать, 2-3 полежка, закрыли одну створку, подняли фиксатор, закрыли вторую. Понятно. И это Да, это вот когда закрываем винты вот эти? вот когда вы уже первую протопочку интенсивно протопили, Уже вы можно- перекрываете вот эти подачи воздуха чтоб не было, да, извне, да. Она должна вот так гореть. Все понятно. Она не должна гудеть, как вот сейчас гудела. Да-да. Это неправильно. это только для розжига. Только для розжига первая вот протопочка, чтобы угрейно горела. Тогда вы подбросили. И как по времени? закрыли. И по времени сколько это? Ну, 20-30 минут, и вы вторую подкладываете. Уже И закрываете. потом уже вот так вот в горизонт их выставляем. А Да. шибер когда закрываем? Шибер, когда вы уже не пользуетесь, или зимой Когда вы будете полностью, здесь. когда полностью Зимой у вас морозная, естественно, тяга увеличивается. Вы перекрываете не полностью, ну там чуть-чуть, вы потом научитесь. Чуть-чуть оставите. Закрой полностью. Вот сейчас я полностью закрываю, она еще лучше будет гореть. Еще будет лучше и больше тепла будет у вас оставаться в доме. А там значит, А как, угорала подожди, газы? а как же вы до горения? А как и там? Там все равно Минимальная тяга есть. минимальная, специально, чтобы она не погасла, есть То есть она не полностью перекрывает, не полностью. а какую-то щелочку оставляет, чтобы да. она все-таки поддерживала Да, горение. да, То да. есть мы можем лечь спать и можем перекрыть ее. Смело То есть ложитесь не спать, так в печь. положили вот так вот дрова Ага. и все, и ложитесь. Всё ясно. А при этом заслонка в левом крайнем